Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Канис, и долго-долго не было роликов. Я думал, про что же снять для вас ролик. Но, наконец-то, я думаю, я первый ролик ознакомительный будет. Если он вам понравится, то я начну выпускать много видео по этой рубрике, потому что в последнее время я насчет нее много-много начал шарить. А рубрика это, если не секрет, хотя вы название, наверное, прочитали, фокусы с картами. Трюки с картами. Карты у меня, чтобы вы понимали, вот такие. Это карты. У меня раньше были обычные серые, но сейчас у меня вот такие красивые. Поэтому, ребята, сейчас я вам покажу самый простецкий фокус и расскажу его секрет. Я долго не хотел записывать ролик, чтобы показывать своим друзьям, но решил, надеюсь, вы меня поддержите лайком за это. Подпишитесь на канал. Ну а мы, ребятушки, с вами начинаем. Переходим к первому видео про карты. Первый фокус. Уже на моем рабочем столе. Чуть-чуть тут все, конечно, я еще первый раз ролик записываю на новом месте, но скоро вам покажу, что у меня за новое место. Карт у меня здесь 55, потому что 54 с джокерами, и 55 тут где-то одна рекламная есть. Сегодня я вам покажу простой фокус, который называется таинственное исчезновение карты. Попросим зрителя вернуться, допустим, выбрать из колоды абсолютно любую карту. Можно вот так сделать тихонечко. Вот он, допустим, выбирает вот эту, запоминает. Это у нас, кстати, пятерочка Буби. Эту карту вы сами можете видеть, ребята. Можете. Вы ее ложите вот так. И теперь смотрите, вот. Я ее ложу вот так. А теперь смотрите, что я делаю. Я делаю раз, два, три. На ваших глазах карта исчезает. Теперь смотрите, я делаю раз, два, три. Поскольку карта у нас была перевернута, я, конечно, сейчас это криво сделала, вы, наверное, все увидели, но вот она, наша карта, она оказалась в центре колоды, и она перевернута. Как-то так, ребят, это пятерка бубей. Пятерка бубей. Чтобы этот фокус провернуть, нам, ребята, нужно следующее. Во-первых, даем зрителю, допустим, привет, даем зрителю перемешать любую колоду. Зритель такой берет, вот так перемешивает колоду. Вот так засовывает туда, все, давайте, дает зритель назад вам колоду. Вы, короче, такие, типа, дружок мой или подруга, кто-то у нас, не знаю, выбери любую карту. Подруга или друг выбирает. Это у нас что? Это у нас, правильно, дама Винни. Вот, вы запоминаете. Можете показать тоже, можете не показывать, но все равно она должна ее вот так положить. Поэтому, ребят, вы все увидите, как вам тут показать, чтобы не криво было. Ну, вот так можно показать, да? Чтобы было не криво. Вот, мы вот так ложим. И теперь, смотрите, рукой мы, поскольку вот так ложим, мы эту карту вот так делаем. То есть, видите, вот тут она выдвинута. Мы вот так рукой, как бы вот так, ее вот так сдвигаем и вот так накладываем на эту. А вот этими пальцами вот так туда заталкиваем. Чик! И для зрителей кажется, потому что, когда я для вас делал, я же делал под прикрытием руки. То есть, раз, два, три. И все. Как будто бы я провел, забрал и засунул. Потом берете просто посерединке колоды какую-нибудь часть карты вот так, чик, и туда наши карты засовываете. Все. Фокус абсолютно готов. Теперь осталось ее найти. Можно со зрителем искать. И... Где же она? Вот она. В принципе, такой фокус. Давайте я вам еще раз покажу движение. Берете даму, берете ее вот так. Говорите раз. Вот видите, вы сейчас увидели, потому что там дама посветилась. Но так не надо делать. Аккуратно. Вот так делаем. Вот так вот прикрытием. Раз, два, три.
все. Карты как не было. Но мы же знаем, что она у нас вторая. И то, что это все просто ловкость рук. В принципе, вот такой первый фокус для первого видео. Я думаю, достаточно. Если оно вам понравится, то... Ну что, ребята, спасибо, что посмотрели до первого видео за долгое время, что я не выпускала. Спасибо, скажем, колоде карт. Точно. Вы же смотрели продолжение фраз. Ставьте лайки, ребята, и тогда будет продолжение этой рубрики. Если на меня подпишутся еще люди, тогда я засниму 20-минутный ролик с фокусом. У меня их очень, ребята, много. Я надеюсь, вам он понравился. Подписываемся. Ставим что? Колокольчик, правильно. Показывал лайк, но колокольчик. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Подождите, ссылочка на него в описании. Всем пока-пока!